купили новую микроволновку. Она идет без тарелки вращающейся внутри, на 32 литра. Инвентарная. Посмотрим, как она внутри сейчас. Такая вот она. Инвентор. Вот наша новая красавица, наш новый микрогаль уже распаковывает. Зефирчик. Зефирчик не трогай, я сама распакую. Такой вот он. Вот она так выглядит. Посмотрим, что внутри. А внутри тарелки нету. Она без тарелки. Такое вот покрытие. Инвентор написано. Такая красивая панелька. Написано на иврите инвентор хахам. Умный инвентор. Ну и все кнопочки тоже на иврите идут, потому что она для Израиля. Поставщик у нас. Такая вот классненькая. Внутри вот как она. Ты отойди, мадам. Вот такая. Сейчас мы ее подключим и будем проверять. Коты подрались уже. Мне очень внешне она понравилась. Будем смотреть, как она и готовит, видите. Размораживает и картошку делает. Овощи, рис. Как мне и надо было. Потому что наша предыдущая Samsung сгорела. Но она была с тарелкой. Она была таких же размеров, но с тарелкой. Вот у меня даже тарелка от нее осталась. Сейчас посмотрю. Да, эта тарелка и сюда подойдет. Но это без тарелки. Вот интересно, как оно будет работать. Новая модель. Инвентарная без тарелки. Это первый раз я такую увидела. И решили мы купить. Вот включили в розетку, она вот так вот мигает. Здесь свет у нас появился сбоку. Вот она вот так со светом выглядит. Интересненько очень. Таких я еще не видела. Инвентор. То есть тарелка внутри крутиться не будет. Вот ставлю на полминуты разогревать. Даже меньше крышки. Вот так. Видите, не крутится, просто поставила, накрыла. Ой, коты, кстати, что-то мне там раскидывает. О, уже греется, слышите, шкварчит. Ничего себе! 10 секунд, сколько там, 20. Уже все нагрелось. Ого! Быстрый!